Дачі, сьогодні ми поговоримо про стрес. Зараз ми вживаємо це слово так часто, що навіть не замислюємося чи не перебільшуємо, називаючи стресом просто погане самопочуття або знервованість. 20-21 століття часто називають часами стресу. І дійсно цей термін виник порівняно недавно, в 1936 році вів його лауреат Нобелівської премії Ганс Сельє. Коли проводив дослід над крисами, він помітив, що деякі напруга і знервованість викликають у них патологічні зміни у внутрішніх органах. Потім подібні порушення помітили у людей, дорослих. А діти, копіюючи нас, дуже часто кажуть: Мамо, у мене стрес. Тож, чи дійсно може бути стрес у дітей, як він проявляється, сьогодні ми поговоримо з практикуючим психологом Олександром Фялковським. Вітаю вас, пане Олександре. Чи можна сказати, що в нашій країні дорослі люди і малі живуть в стані стресу? Чи це все-таки якась така вигадка, що ми самі собі вигадали? Є стрес називати нормальним напряженням, то, звісно. Поки ми живі, нам приходиться напрягатися. Світло, ми всі знаходимося в стані стресу. Тобто, це нормальний стан взагалі для людини знаходитися в стані стресу? Стрес, так, да, звісно. Він взагалі можна сказати, навіть ну, людину на щось на якісь подвиги чи можна сказати, що це стрес грає роль, як зменшуючи активність людини, зменшуючи її якісь бажання. Нет. Стресс — это нормальное состояние. Когда мы напрягаемся, он заставляет нас учиться, он заставляет нас принимать решения. Стресс — это абсолютно нормальное состояние наше. А в чем он проявляется? Какие его проявы? Мы чувствуем себя в тонусе, напряжены, мы бодры, мы внимательны, мы целенаправлены. Все же это все признаки стресса. То есть мы решаем какую-то новую задачу. То есть там, где нам непривычно, там, где мы сталкиваемся первый раз, скорее всего то, о чем вы говорите, это касается дистресса, чрезмерного нервного напряжения, когда уже наши, скажем, адаптивные механизмы не работают, так? И мы перестаем справляться с задачами, мы можем опускать руки, мы можем наоборот впадать в панику, и тогда это действует разрушающе на организм, на психику. Вважається, що творчі люди частіше за інших переживають стрес, причому викликати його можуть навіть якісь буденні речі, на які більшість людей навіть не звертають уваги. Відповідно, страждає і сім'я, бо і прояви стресу, і способи його подолання можуть бути деструктивними. Те, якими будуть реакції, в більшій мірі залежить від людини, яка знаходиться в цьому стані, а у випадку з дітьми від батьків та оточуючих. Чи допоможуть вони подолати стрес, чи будуть поряд? Олена Іванова, сорістка одноіменної рок групи Лена Іванова, зізнається, що стан, який ми звикли називати стресом, для неї звичний. У мене таке впечатлення, що я живу в стресі кожен день. Ну, реально, да. Я каждый день бываю в состоянии стресса. Во-первых, потому что дети маленькие, и а, как бы все время пугаешься там, вот, например, ну, не столько от детей стресс, сколько вот, например, от бабушки и от мамы. Потому что, вот, например, вот сейчас карандаш в руках у ребенка, то мама и бабушка начинают сразу реагировать таким образом. Лена, у ребенка карандаш в руках. Он же глазки себе повыкалывает и у меня сразу начинается стресс. Вот это вот, вот это нервное состояние. Потом дети также реагируют на какие-то свои моменты. Там у ребенка там упала игрушка, вообще, а, игрушка упала, понимаешь? Я говорю, не надо, чего ты так реагируешь? Спокойно, ну упала, ну и что? Якби как бы, а уже вже что що хтось так реагує, то починає повторяти, де я не знаю, що з цим делать, це большая проблема. Я вже думаю, о том, що треба з психологом з каким то пообщаться, чтобы щоб він что-то. У медицині виділяють дві форми реакції на стрес позитивну і негативну. Вперше термін стрес ужив Ганс Сельє, який спочатку описував його як загальний адаптаційний синдром. Їм же були виділені три основні стадії, через які проходить людина, що опинилася під впливом цього ситуації синдрому. початком є реакція тривоги, але в цей час відбувається мобілізація адаптаційних можливостей людини. Потім настає стадія опору, по завершенні стадія виснаження організму. Спочатку стрес розглядався як негативне і руйнівне явище, потім в оборот було введено термін позитивний стрес, який навпаки призводить до підвищення настрою, що в свою чергу позитивно позначається на здоров'ї, імунітеті і настрої людини. Олена, яка пише пісні, співає, малює, сприймає стрес саме як поштовх до творчості. Мені би хотілося, щоб було поменше стресів, тому що це, ну. сложно, Но, с другой стороны, как творческому человеку, конечно, это иногда даже бывает интересно, в том плане, что э, у меня даже было очень такое вот сильное стрессовое состояние. Я прямо тут на кухне с ножом в руках и с кабачком в руках написала песню. Потому что вот такое у меня было нервное напряжение. И я этот кабачок этим ножом режу, режу. И такая, о, класс! Если ты расстроен и не знаешь, как дальше продвигаться в жизненных делах. Якщо uh, ти в сомненнях смисла бути делай в це час, що я: Режу кабачок, жарь кабачок, кабачок. Вот у мене новий хіп. Хорошо, що я uh, знаю, як випустити це. Стрес в творчество я випускаю. Але Олена, не лише співачка і творча особистість, але й турботлива мама. Тому розуміє, что у детей стресс может викликати из ситуація, нові знайомства, скажімо, скажем, в десятку, и еще багато різноманітних чинники. В два года я повела ребенка в садик. Я знаю, что лучше вести его в три года, потому что в два года ребенок еще не отделяет от мамы себя. Но в два года это было очень травматично. Ее от меня в садике вот так отдирали, она в меня вот так вцепится, ее отдирали. Она плакала очень сильно. Для меня это тоже был стресс, но зато когда отодрали уже, и она успокоилась, когда я ушла, и я зато отдыхала. То есть садик, конечно, огромная помощь мамам в том, чтобы ну, немножко уделить и себе внимание и отдохнуть. Для ребенка был стресс, да. Ну вот она приходила, она у нее появилась привычка такая пальчик сосать вот она себя успокаивала там долгое время как бы вот. но со временем ребенок привык ничего все равно это болезненный процесс конечно выхода в новые люди, познания мира, все равно но зато ребенок становится сильнее, я так думаю. То есть через вот эти стрессы через вот эти вот какие-то испытания мы все равно все становимся сильнее. Аби зняти стрес, співачка разом з дітьми присвячує час творчості або відпочинку. каже в такі моменти краще пустувати разом. Якщо вас настиг настій стрес, то є очень много виходів з нього. Я сегодня с утра уже в стрессе, потому что я детей пытаюсь одеть, накормить, пытаюсь убрать, ну все делаю сама как бы, и э, мне сложновато. И вот я уже вас встречаю с антистрессом вот. Сова, я ее разрисовываю. Я была в очень сильном стрессе и в депрессии после первых родов, когда родила дочку свою, потому что я не ожидала, что это так больно. Я просто не ожидала. И э, э, я где-то полгода находилась в глубокой депрессии. Я выходила тоже с помощью рисования. То есть мне музыка мне не хотелось ни петь, ни играть, ничего. Но у меня знакомый художник, я с ним договорилась, говорю, можно я буду к тебе рисовать, потому что я две недели пожалела себя, вот это знаешь, такое э, э, самосъедание, у мне плохо, ой, как же так со мной, так природа поступила, там. понимаешь? А потом же я понимаю, как адекватный человек, что надо же выгребаться из этого состояния, надо себе помогать. И я вот попробовала, что ну, на музыку не тянуло. Я вот нарисовала вот такую картину. За все время вот я ходила к нему изо дня в день, но ну, вот там раз в неделю где-то вот я, наверное, приходила к нему. И я не знаю, что я рисовала, но вот я брала там сначала мне там волосы захотелось нарисовать. Я не знаю почему, понимаешь? Вот потом что-то такое, вот может это моя депрессия, знаешь, какой-то вот скат вниз, вот эти осколки, что-то такое. И потом я вот какую-то чашу, вот может это какой-то символ, там я и там дети, я и муж, ребенок, там не знаю, не знаю. Ну, в общем, вот такое что-то из меня вылилось, но в главное, в сон Понимаешь? И когда я дорисовала это солнце, я дорисовала эту картину. А, класс, я лечу к солнцу, я лечу к солнцу. Все, я выхожу из депрессии. То есть вот эта картина, я ее очень берегу, очень люблю, потому что это был, была жирная точка в моей глубокой депрессии после родовой. Я детей обеспечила тоже тем, чтобы они могли выходить из стресса, потому что даже э, социализация, посещение садика, вот, например, у дочки, это тоже стресс, потому что новые детки, новые люди, новые воспитатели вот скоро будут у нее. И я вот ей поставила такую досточку, где она может рисовать мелками. Прямо здесь э, за завтраком, вот когда мы завтракаем, еще одновременно можем бу, с ней поучить то есть я ей пишу напоминаю включаю музыкальный центр и мы можем даже с дочкой по утрам когда готовим пританцовываем танцуем это тоже помогает сбросить стресс да или пока у меня там все спят я сюда вышла на кухню тоже включила музыку я под музыку делаю здесь зарядку то есть э, и танцую сама с собой это то есть движения физические движения очень помогают э, пробежка утром я не всегда могу себе это позволить потому что устаю очень в принципе и рано встать здесь, и мне сложно но пробежка утром очень заряжает, очень тоже помогает. Барабаны. То есть, если не гитара под руками, то хотя бы барабаны, что-то постучать. Во-первых, это работа с ладошками, организм включается, а ладошки разогреваются, нервные окончания, связанные со всеми органами, включают весь организм и становится легче. Для того, чтобы выйти из депрессника, нужно много кислорода, мозг должен нормально получать кислорода, я так считаю. То есть надо дышать. Дома у меня очень жарко, поэтому летом в жару на улицу, на природу, идти куда-то, только не сидеть дома. Вот. Еще глаза, чтобы успокаивались, я завела себе рыбку, она у меня живет уже две недели. Вот, я її підкармлюваю. Будь-які заняття спільною творчістю з дітьми, будь то малювання, гра на музичних інструментах, спів, Олена сприймає як антистрес і для себе, і для малюків. Пасть в дитинство – це так приємно. Те, що ви сказали, стан організму, який називається дестрес, він може бути присутній у дітей. І що, які причини викликають дестрес у дітей? самые различные опасные для жизни, например, ситуации или ситуации, которые таковыми воспринимает ребенок. У них викликає саме оце, цей стан ця ситуація, чи можливо боязнь те, що батьки там покарають, якщо погана оцінка, чи наприклад переживання, те, що не так подумають його однолітки, підлітки Це може бути і так, і так, і так, в залежності від періоду, в залежності того, ситуація. Якщо я ругаю собственного ребенка, то знает, ага, якщо знает, нього там оцінка, чи щось він зробив не так він знає, чим це закінчиться. Звісно, він вже почне переживати зарані. Тобто для нього це може бути. скажем так, ну, чрезмерно напрягающей ситуации. Когда батькам зрозуміти, что это занадто, что это не уже ненормальный стан, а они перегнули палку, как то говорят. Да родители, внимательные родители это заметят сразу. Скажем, то, что они делают, уже перестает работать. То есть если, например, там их крики или их ругань, или их санкции не приводят к тому, что поведение ребенка меняется в нужную сторону, все остается либо так же, либо ситуация ухудшается, это означает, что меры не, неадекватны. От ми багато таких ситуацій, які взагалі б дорослі не звернули увагу. Ну, наприклад, якісь там проблеми з тому, що дитина хоче одяг, який є в її однолітків, а її не купляють. Батько чи мати може вважати, що це аж ніяк не може стати причиною стресу? Чи може дитина маніпулювати таким чином? Казати: от я все, я в стані неймовірно важкому, бо мене ніхто не сприймає через те, що немає одягу. Чи батькам вважати це як маніпуляцію, чи все-таки вважати, що це в дитини може? Может, выкликать какие-то такие деструктивные настрои и станы. Я думаю, что любая мысль о том, что это манипуляция, уже должна заставлять родителей задуматься. Почему? Потому что, ну, если мой ребенок чего-то хочет, то в первую очередь я не говорю нет, так, а я для начала хочу разобраться, что он хочет и почему. Дальше уже соотношу, например, собственные возможности для начала. И тогда не буду обесценивать желание ребенка, например, буду говорить о том, что у меня нет возможности, к сожалению, да, и давай, может быть, вместе тогда рассмотрим варианты. Я вижу так. З моєї точки будь любая спроба дискредитувати желання ребенка відноситься ну, неадекватно. А ще, якщо, наприклад, цей психологічний стан виявляється вже в фізіологічних якихось проявах, ну, це може бути у дитини, вона каже, пропадає апетит, тобто у мене немає апетиту. Це може бути таким наслідком фіз... психологічного стану? Може бути, в тому числі, але я думаю, що такі ситуації роді замість в першу чергу. Это уже должна быть совсем э, ситуация из ряда вон, так, после чего ребенок может быть действительно там сонным, вялым, э, постоянно уставшим, жаловаться там на, на различные соматические расстройства и так далее. Ну, Тут, тут педиатру для начала. Тут да, не трябеть и до лекаря, а еще, что это ты на и просто отмывается от ежи. Даже если ребенок манипулирует, все равно не лишним будет, если сохраняется симптоматика какое-то время, показать доктору, он уже скажет, например, нет на, на уровне организма нарушений нет, там обратитесь, например, к психологу. У дітей часто бувають такі стани напруги, хай навіть не дистресу але напруги перед важливими якимись випробуваннями перед екзаменами, перед переходом, наприклад, з молодшої школи в старшу школу. Чи потрібно дітей готувати до цього, щоб дитина не пережила такого стану? Так, Да, конечно. Яким чином люба наша підготовка буде рібенку полісна. Перше, ми повинні прояснити, То есть, если он беспокоится, мы замечаем, что что-то не так, мы выясняем, что не так, и мы спрашиваем, чем конкретно там, чем конкретно заключается его беспокойство. Если я прямо сейчас ребенку не могу ничего предложить как вариант, может быть, поход например психологу, как вариант разговоры с педагогами, чтобы они там выбрали для него пока более щадящий режим, либо в конце концов сообщение ребенку, что если он не справится, ну, ничего страшного не произойдет, мы его будем любить точно так же. Тобто, головне налаштувати, нічого страшного немає в таких ситуаціях, в ситуації нормальные. Спочатку я б говорив, що все-таки важливо розібратися, по поводу чого беспокоиться ребенка. Почему наші родители, очень часто, не разобравшись, в чому сложность, уже дискредитируют, там, скажем, страхи, какие-то беспокойства ребенка. И тогда Беспокойство не уходит, страхи не уходят, а ребенок просто с ними остается один на один. Почему? Потому что я знаю, я обращаюсь к родителю, а родитель просто отмахивается и говорит: да не беспокойся ты, да нет, ничего страшного. Мне ты это страшно. Все, да, ну, ну а если я обращаюсь, мне говорят, что ничего страшного. Так? То есть, значит, я обращаюсь действительно с чем-то таким, но ну, что не страшно. Но я-то боюсь. Да? И страшный знак. Ну, конечно, yes. я перестаю просто обращаться. И тогда ты начинает его решать каким-то своим способом, каким может быть Ну, не, не обязательно будет. Там могут съехать, если есть сложности в школе, но они могут там, например, съезжать в успеваемости. Может, могут быть какие-то сложности, например, с поведением. Хотя, если ребенок сам по себе достаточно тихий, то, скорее всего, начнутся сложности с успеваемостью. А, а які ознаки е, варто не пропустити? Тобто, ці ознаки вже викликають занепокоєння і мусять звернутися до спеціаліста батьків? Я би не нагнітав. Я думаю, що. будучи нормальными родителями, они заметят, что что-то не так. Ребенок просыпался достаточно бодрым, там рассказывал, что происходит в школе, что нового проходит или что нового будет проходить. Тут через некоторое время интерес снижается, через какое-то время он может совсем не хотеть ходить в школу. Причине не объясняет. Говорит, например, все нормально, но, но идти не хочу. Вот что-то перенравилось, вот, вот что-то не так. То есть вот это ощущение, что-то не так. Я думаю, что тут не обязательно быть специалистом, любой родитель вовремя заметит, что что это было так, а тут так. То есть некоторый здравый смысл, внимание, ну и любовь к ребенку больше ничего. То есть никаких секретов тут с моей точки зрения нет. Чего удалось вам застричь, и ты, на детей, в которых ну, я яскраво выраженный тот самый дистресс вот уже в вашей практике? Ну, — Это скорее исключение, да. Приходилось встречать, но это скорее всего были какие-то потрясения, это скорее всего ну, были какие-то действительно ситуации из ряда вон выходящие. Ну, сейчас, в конце концов, уйдет война, да, и там, конечно же, дети, попавшие в войну, ну, переживают абсолютно да, ну, максимально критичное состояние и, соответственно, и в психологическом, и в эмоциональном плане. Ну, они, они... Ну, там, конечно, не разрушены, но переживают достаточно сложное состояние. Там нужна помощь специалиста. Бывает, когда попадают ну, действительно какие-то стрессовые ситуации, аварии, ситуации, угрожающие жизни. Там сталкиваются близко со смертью, там, близких не подготовлены абсолютно. Но с моей точки зрения, эти, эти ситуации являются исключениями. І взагалі, от на підсумок хотіла вас спитати, на вашу думку, діти переживають стрес легше, ніж дорослі, чи навпаки складніше, і потім далі він вилазить якимось проблемами в дорослому житті? З однієї сторони, діти більш адаптивні, з іншої сторони, є таке поняття, як психологічна чи психічна конституція. Тобто все одно від особистості дитина, від того, який характер, який темперамент, яка сім'я, яка соціальна середа, дуже багато залежить. В принципі, діти Чуть легче переживают при одном условии, если им обеспечить нужную поддержку. Если не отмахиваться, если вовремя заметить, если, ну, если обеспечить квалифицированную помощь. Не обязательно это должен быть специалист. Сами родители вполне способны справиться. От не можу не спитати, все таки ще. А якщо от не буде цього, не буде підтримки, не буде допомоги, не звернуть уваги батьки. Чи може якось це надалі відобразитися в майбутньому дорослому житті? І, Тобто, от якими хворобами це може обернутися? Тобто можна сказати, що ну, батько скаже, переросте, нічого страшного, жиру місяця. І дійсно от... так може бути. І чим це може грозити? Чим от, Ну, з одної сторони, ми. не являемся Господом Богом, да, и сказать, что это однозначно будет так, мы не можем. Повышаются риски, повышаются риски невротизации, могут быть сложности формирования отношений, могут быть сложности, например, в переживаниях определенных ситуаций. Там ребенок может, например, не справляться с какими-то ситуациями, даже не подходив к ним. Почему где-то там он знает, что он точно не справится? Может, наоборот, хвататься за все, что явно не по силам, и, и стремясь доказать, что все-таки вот он справится, это может быть как угодно. Могут быть сложности с формированием отношений, могут быть наоборот формирование достаточно очень легко формирует отношения, но они достаточно поверхностны. Может быть конфликтные, может быть наоборот все время подчиняться. То есть, ну очень-очень многое. Могут быть сложности и со здоровьем. Но это уже тогда нужно углубляться в клинику, смотря какие были нарушения, с чем они были связаны, соответственно, они могут переходить и в соматическую форму, то есть в болезни. Это может быть так, может быть так, может быть так. Ну чаще. Ну в выпадку. Да, но это все исключение. И я говорю, нормальные любящие родители, как правило, вовремя замечают, что что-то не так. Если, если просто беседуют с ребенком, если уделяют ему внимание, если расспрашивают, что, где, как случилось, почему, и совместно ищут выход, не вешают, например, ни ребенка, и не отставляют ребенка в сторону, говорят, нет, я схожу, там разберусь. Ты можешь не переживать, все будет решено без тебя. Да, совместно садятся, разбирают ситуацию, вместе, если нужно справляться, то, как правило, риски минимальны. Дуже дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні поради давав практикуючий психолог Олександр Фіалковський. На все добре. Спасибо. До свидания.